Друзья, всем привет! Продолжаем тему умного дома. И сегодня у нас будет на обзоре вот такой вот один из самых популярных датчиков дыма для систем умного дома Tuya Smart или Smart Home. Погнали! Итак, что же это вообще за игрушка? А это у нас именно обычный датчик дыма, который работает на определение дыма. Как только он поймал дым, он начинает моргать и очень-очень громко пищать, сигнализируя нам о том, что идет в помещении задымленность. В общем, просто датчик дыма, детектор дыма. Но эта штука еще и умная, она подключается у нас по Wi-Fi к интернет-сети и через приложение Tuya Smart на мобильном телефоне дает оповещение нам на мобилу о том, что у нас где-то происходит задымленность, и также в системе умного дома Smart Home или Tuya Smart может управлять другими устройствами, связываться с ними в так называемые сценарии и включать или выключать какие-то электроприборы, датчики, исполнительные механизмы и так далее. В общем, система умного дома. Как видим, с Алика все, что мы заказываем, к сожалению, приходит почему-то пострадавшее. Нормально подмяло так у нас в этот раз посылочку, но благо содержимое осталось целое. Давайте посмотрим, что внутри. А внутри нас встречает сам датчик упакованный, вот такая вот приятная беленькая коробочка. К нему также идет крепежик, который крепится на стену, и инструкция по эксплуатации, в которой все это дело рассказывается, как подключать и как монтировать эту штуку на стену или на потолок. Посмотрим на сам датчик. На верхней панели идет кнопка. Это кнопка тестирования и также кнопка отключения громкости. И этой же кнопкой он настраивается, подключается к Wi-Fi. Сверху идет светодиод. Внутри у нас там сам датчик, скорее всего оптического типа. Крышечка, которая крепится у нас непосредственно к стене или к потолку, а на нее уже потом крепится сам датчик. И все это дело питается от 9-вольтовой кроны. Ну, крона, конечно же, в комплекте не идет. Это уже ставилось самостоятельно. Ранее я уже рассказывал про один из датчиков дыма. Ссылочка на видео будет вот тут. И по сути это то же самое, но просто в другом, более красивом корпусе. Там датчик был аж вот такая вот байда огромная. Этот же уже маленький, приятный, с красивым дизайном. То есть такой повесить где-то очень хорошо и не будет кидаться в глаза. Как же эта штука работает? В первую очередь это самый обычный датчик дыма. То есть мы в него поставили аккумулятор, и он уже сразу готов к работе, даже не подключаясь к Wi-Fi. Повесили его где-то, он висит и работает. Как только он почувствует какой-то дым, он сразу же запищит, на нем заморгает светодиодик, и пищит эта штука очень громко. Вот, допустим, на коробке написано, что больше 80 дБ. И я вам хочу сказать, это реально так, он прям орет-орет. Позже проверим. Ну, а если мы хотим, чтобы это устройство работало по своему прямому назначению, а именно как умный датчик дыма с системой умного дома Tuya Smart, то в первую очередь нам потребуется само приложение Tuya Smart, которое мы ставим, конечно же, к себе на смартфон. И в дальнейшем все управление, все оповещения и так далее происходит именно через него. Значит, качаем с Play Market, если у нас Android, устанавливаем Tuya Smart, создаем там свой аккаунт. И вот на своем примере, что вам хочу показать. Я у себя организовал уже достаточно большой умный дом, у меня куча разных умных розеток, инфракрасный пульт, который управляет у меня елкой в Новый год, телевизором, там, акустикой и так далее, умный градусник, датчик движения, датчик протечки воды стоит под ванной и, опять же, там, где коммуникации, датчик открывания дверей на входной двери. И все эти вещи завязаны между собой в разного рода умные сценарии. В этом-то и основная фишка этих вот вещей для умного дома Tuya Smart. В первую очередь добавляем наше устройство. Чтобы добавить наше устройство, нужно зажать вот эту кнопку «Тест» на несколько секунд. Датчик начнет моргать. Нажать плюсик, добавить устройство. И здесь, там, где вращается кружочек, у нас будет написано «Добавить умный датчик». Он должен его определить, там есть Bluetooth модуль. Но при этом, если он не определился, а такое тоже бывает, то нужно зайти в раздел «Безопасность и датчики» и выбрать датчик дыма. Вот, пожалуйста, детектор дыма Wi-Fi. Причем они работают на разных также протоколах. Это датчик дыма Wi-Fi, Zigbee
и другие, но в нашем случае это именно Wi-Fi датчик. Фишка Wi-Fi датчика в том, что он не требует никаких дополнительных хабов. Мы сразу подключаем датчик к Wi-Fi, по Wi-Fi через интернет он уже подключается к серверам Tuya Smart и работает в системе умного дома. Zigbee там немножко все иначе. Там отдельный шлюз, к которому подключается датчик, и через шлюз все эти датчики вместе уже выходят в интернет, и там уже через сервер отрабатывают команды. Но при этом, если у нас нет интернета, то данный датчик не сможет общаться с другими устройствами. Он не сможет напрямую, допустим, на умную розетку отправить какую-то команду. Все это происходит только через интернет. Он через интернет отправляет команду на сервер, а с сервера уже приходит команда на то или иное исполнительное устройство сделать что-то. Вот как это работает. Что же касается умных сценариев, то с этой штукой можно сделать очень много интересного. К примеру, как я уже сказал, у меня дома есть большое количество умных розеток. И у меня сделан такой сценарий, что если датчик дыма почувствует задымление, то выключаются абсолютно все умные розетки. Также можно делать еще, если у вас есть классная штука, допустим, такие продаются краны для, опять же, подключения к системе умного дома Tuya Smart. Если датчик учуял задымление, то он закрывает этот моторчик, стоящий на кране, и, допустим, перекрывает газ. Или, наоборот, открывает где-то какую-то водопроводную трубу для системы пожаротушения. Или включает, наоборот, где-то свет или выключает. Или включает сирену. Ради этого эти умные датчики и ставятся, чтобы завязывать это все-все в систему. Ну и давайте проведем тест. Тест мы проведем двумя методами. Первый, мы можем нажать на кнопочку «Тест» на 2 секунды и отпустить. Заорал сам датчик. И точно так же у нас сейчас придет оповещение в мобильное приложение. Вот, пожалуйста. В среднем с момента сработки датчика до перехода в мобильное приложение проходит что-то в районе 3-5 секунд. И, конечно же, проверим прямым воздействием дыма. Как видим, датчик точно так же реагирует и орет. Но при этом у меня сейчас сработает еще и умный сценарий. Сейчас придет уведомление. Вот оно пришло. И повыключались все умные розетки. Так работает умный сценарий. Сработал датчик дыма, выключились все умные розетки. Вот как-то так. Давайте пробежимся по меню самого датчика. Значит, находим в списке наш датчик дыма, заходим в него. И что мы здесь можем видеть? В первую очередь, какое-то внутреннее обозначение в ppm. На данный момент пишет No Smoke Alarm, то есть нет дымовой тревоги. При этом, когда происходит тревога, то этот показатель повышается до 9,9. В общем, какая-то внутренняя чувствительность. Показывает заряд батареи 58%. Снизу мы можем видеть историю сработок. Перейдем в его настройки, и здесь мы можем видеть такие настройки, как Low Battery. Он нам покажет в приложении, придет уведомление, когда будет низкий заряд батареи. Test Alarm. Если мы будем жать кнопочку тест, оно будет также отображаться в приложении, что кто-то провел тест. И, конечно же, Smoke Alarm. То есть, если произошла сработка на дым, то приходит в приложение уведомление. Это основное. И, как я уже говорил, кроме этого можно настраивать разного рода умные сценарии. Это мы переходим во вкладки «Сценарии», и вот, допустим, у меня здесь сценарий «Если детектор дыма, состояние обнаружения задымления». Если датчик дыма в квартире обнаружил задымление, то все розетки, которые у меня присутствуют, off, все выключается. Вот так это просто и работает. Если произошло задымление, то выключить или включить те или иные исполнительные устройства, которые у вас также вместе с ним присутствуют в системе. Вот такая вот интересная штука. В целом выглядит классно, встраивается в интерьер отлично, в отличие от предыдущих моделей. И, конечно же, выполняет очень-очень-очень полезную функцию. В первую очередь это безопасность, датчик дыма
Если произошло задымление, а вы спите, он орет так, что, конечно же, вас разбудит. И, во-вторых, это умный дом, качество жизни, это удобство, это уведомление, вас нет дома, вы всегда знаете, что у вас происходит. Очень удобно. Ссылку на эту штуку и, конечно же, на все свои другие устройства я оставлю в описании. Кому интересно, переходите, смотрите. Ведь умный дом – это очень забавная штука, и стоят эти вещи достаточно недорого. Wi-Fi датчик подобного рода на сегодняшний день стоит что-то порядка там 10-12 долларов. А те же самые датчики на протокол Zigbee стоят чуть-чуть дороже, там буквально на $1-2 разницы. В общем, выбирайте именно то, что вам подходит. Ну, а на этом все. Кому было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, заглядывайте в описание, а мы продолжаем. Всем пока!